человек по прозванию Макар. Он не пекарь, не лекарь, не плотник, не столяр, не гончар, а бродячий маляр. Он на месте сидеть не охотник, он на месте сидеть не охотник. Пол земли обошел, не нажил ничего. В кошельке и в суме пустовато, но кормилица кисть на плече у него, как ружье на плече у солдата, как ружье на плече у солдата. Или, может, мечтает маляр молодой в той далекой стране очутиться, где по первому свисту к нему на ладонь робко сядет ручная жар-птица, робко сядет ручная жар-птица. Если правду сказать, ничего не тая, я сложил эту песню недаром, потому что бродячий маляр это я. И зовут меня, значит, Макаром, и зовут меня, значит, Макаром. Стой! Не с места! Окружить! Задержать! Держи! Держу! Господа разбойники, отпустите меня! Не губите, честью прошу, я не купец! Не богатей, не княжеский сын, я простой обыкновенный маляр. Да у меня и карманы-то дырявые, в них деньги не держатся, вот, поглядите. Да какие же мы разбойники-то, а? Да как ты смеешь такой рассекой немазанный называть нас разбойниками, когда мы самое что ни на есть королевская стража, а? Ну, тогда уж вы меня точно отпустите. Я не вор, не грабитель, иду, пою, никого не трогаю. Маляр я, понимаете, маляр. И зовут меня Макаром. Да то, что ты маляр, за версту видно. А нам как раз маляр и нужен. Нужен. Ты знаешь, куда ты забрел? А ну-ка, отвечай живо, где ты находишься? В некотором царстве, в 30-м государстве. Правильно. А кто у нас королева? А, вот чего не знаю, того не знаю. Я живых королев сроду не видел. А королева у нас незамужняя. Дризофила вторая. И из нее прекрасный-распрекрасный дворец. Только скажу тебе, этот прекрасный, распрекрасный дворец никакого вида не имеет. Ремонт требуется. Ну, это мы сделаем. Вы уж не сомневайтесь. Молодец. Поехали! Поехали! Да, ремонт надо делать.
Проваливай отсюда! Что, тебе стены обмазать, а не мог проваливать? Вон отсюда! Иди, иди, голодранец! А вот ты что тут делаешь, не знаю. Пришел топиться от несчастной любви. А зачем разулся, разделся? А чего добро пропадать? Кому-нибудь сгодится. Ой, кто это? Да русалки! Тихо! О, теперь тишина, можно и поговорить. Слушай, а может, ты зря торопишься? Может, не такая твоя любовь несчастная? Несчастнее быть не может. А что? Да я, понимаешь ли, маляр, а влюбился в королеву незамужнюю. Ай-яй-яй. И я так влюбился, что жить без нее не могу. Ай-яй-яй-яй. Ну, раз не можешь, тогда топись. Ты извини, я простыл. В ужасной сырости живу. А ты чего бы горяченького выпил? Чаю с малиной. А где же у нас возьмешь горяченького? А за совет? Спасибо. Ты, я вижу, парень душевный. Надо тебе помочь. Поможем, а? Век бы тебя не забыл. За маляра королева, конечно, не пойдет. Королева на принца женится. Тебе надо заделаться принцем. Смить! Ремесло! Да я бы рад, а как? Погоди, не перебивай. Есть тут недалеко одно королевство. И правит в этом королевстве слепая королева. Она потому слепая, что глаза от горя свои все выплакала. Это какое у королевы горе? Был ее сын. Ну, наследник, стало быть. Понимаешь? А его еще мальчонкой царь Кощей украл. Ну, про Кощей Бессмертного слыхал такое? Ясное дело. Ну вот, он украл и увез мальчонку в неведомые страны. И до сих пор о нем ни слуху, ни духу. Да, это горе, конечно. О. Циц! Тихо! Любопытный! А ты пойди. Пойди и утешь слепую королеву. Скажи, так, мол, и так. Я ваш сын, матушка. Кощей меня отпустил, тебя же в ихнем королевстве никто не знает. А королева слепая не видит. Признай тебя за сына. Станешь принцем. Но тогда иди и сватайся к своей незамужней королеве. Маляр это... Хорошо. А наследный принц совсем другая музыка. Понял? А вдруг как не поверит? Тогда решай сам. Только тебе скажу, в таком деле, как любовь. Без риску никак нельзя. Видишь, правду говорю. Слушай, а может, ты не по-настоящему влюбленный? По-настоящему. Тогда иди. Пойдешь прямо, прямо. Потом налево. Завтра ему придешь. Будь счастлив. Давай. Будь счастлив! Спасибо! Спи, мой мальчик, мой малыш. Надо спать, а ты шалишь. Баю,
баюшки, баю, слушай песенку мою. Поет, плачет наша королева. Вот еще один год прошел. Под названием «Светлячок» темной ночью в поздний час он старается для нас, зажигая светлячок свой зеленый огонь. Вернулся! Вернулся! Радость-то какая, ваше величество! Пропавший принц вернулся! Он уже во дворце! Вот он! Здравствуй, моя дорогая матушка. Вот он я, твой пропавший сын, вернулся. Отпустил меня царь Кощей, видно, жалился над тобой. Шел я горами, шел дремучими лесами, шел долами. Вот, на силу дошел. Ваше величество, наша королева. Подведите меня к нему. Он. Сердце мне всегда говорило, вернется. А худенький какой. Скажите повару накормить принца по-королевски. Накормить принца по-королевски. Сыночек, а это тряпье скинь. Тебе королевский наряд оденут. Для принца королевский наряд. Вернулся. Погода сказочно прелестна, и солнце празднично блестит. Пускай в пределах королевства никто сегодня не грустит. Нашелся принц, скорей печаль гоните с лиц. Вода в фонтанах серебрится, переливается роса. Нет, никто не разучился по-детски верить в чудеса. Нашелся принц, скорей печаль гоните с лиц. Что вы, ваше высочество? А что? Принцы деревянными не едят, только серебряными. А будете королем, золотую ложку дадут. Забыл. Отвык. Плохо побелено. Плохо. И кто это у вас здесь малярничал? Подтеки какие-то. Купоросы, что ли, пожалели? Ну ничего, мы это перебелим. Вы кушайте, ваше высочество, кушайте, а то остынет. Всем ли ты доволен, сыночек? Мой принц ненаглядный. Угу. Проси, чего хочешь. Чего у нас нету, из соседнего царства привезем. А ты про соседнее царство просто так спросил или угадала? Угадала. Материнским сердцем угадала. А что ты там углядел? Чего у нас нету? В этом царстве правит незамужняя королева. Дризофила вторая. Я ее один миг видел, на всю жизнь влюбился. Желая к ней свататься. Придворная! Да? Ваше величество. Готовьте посольство с подарками. Завтра же зашлем сватов.
Не бойся, милая. Я тебя в обиду не дам. Мы теперь до конца дней своих вместе будем. Правда? Не обманешь? Я сроду никого не обманываю. Никого, никого? Вообще, по совести сказать, то обманул одного человека. Тоже королеву, только слепую. Сыном ее сказал, принц. Но ведь для чего обманул? Чтобы ты за меня замуж вышла. Обманул? Несчастную слепую? Бессовестную? Это кем же надо быть, чтобы над горем, над материнским посмеяться? А я-то, дурочка, поверила. Уходи, не нужен мне такой. Держи его! Держи! Хватай! Жулик! Самозванец! Королеву ему подавай! Убирайся вон! Чувачий! Убирайся! Прощай, самозванец! А ленточки в гривы голубые? Да, голубые, голубые, ваша честь. А пирог с соловьиными языками испекли? Испекли. А цветы? Цветы? А цветы? Вот. Вот здесь. Вот, ваша честь. Цветы. А ничего не забыли? Нет, нет, ничего. Ничего. Смотрите, принц! Почему это принц? Где же его королевский наряд? Что это? Кто это пришел? Это ты, сынок? Прости меня, ваше величество. Если, конечно, сможешь. Никакой я не принц и не сын тебе. А я просто маляр. И зовут меня по-простому Макар. Тебе горе глаза выило, а меня любовь слепым сделала. Не стал белого от черного отличать. Из-за любви решился на черное дело. Нет, нет, ты меня обманываешь. Тогда обманывал. А сейчас правду говорю. Так что хочешь, казни меня. Ну, хочешь, помилуй. Ну, а если жив останусь, слово тебе даю. Пойду по свету, найду и приведу к тебе твоего сына. Ступай, Макар. Ступай. Я тебе верю. Сердце у тебя доброе и смелое. Вот ведь не испугался, сам признался в своем обмане. Я тебя прощаю за это. Найди мне сына и возвращайся. Я только одного хочу, чтобы он такой же честный и добрый был, как ты. Иди, сынок, иди. Thank you.
Дед. Дед. Что? Ты кто такой? Прохожий. А ты чего, глупый старик, в лесу похрапываешь? Вдруг тебя голодный зверь сожрет. Врешь, меня жрать нельзя, я знаешь кто? Я в этом лесу самый главный леший. Ко мне весь лесной зверь с почтением. Сам Михаил Потапыч передо мной шапку снимает. Это кто, медведь, что ли? Медведь. А какая же у него шапка? Надо слушать не глупым ухом, а умным слухом. Тогда и у медведя шапка появится. А где же моя шапка, а? Ух ты! Чего? Где? Ах ты, озорница! Прохожий человек, а? Выручи старика, а? Достань шапочку, а? Она и в жару, и в холод потребная, и малость даже волшебная. Вон она, вон, ну... Жаль, если пропадет. Вон она. Ну что ж, придется помочь, дед. Господь с ней шапкой! Не надо! Спускайся, сынок! Ну, эх ты! Лови, дед! Эй, не каркай. Красивая шапочка. А волшебная почему? Как-то почему? Она даже самой глупой голове соображение прибавляет. Вот спроси у меня что-нибудь похитрее. Похитрее? Похитрее. Ну, кого самый смелый боится, а последний трус не дует в ус? Одним словом отвечать. Одним. О. А букв сколько? Семь букв. Первое С. А, знаю, совесть. Настоящий храбрец против кого хошь пойдет, а против совести не посмеет. А трус, потому он и трус, что совести не боится. Но спроси еще чего-нибудь. Ладно. Ну, а вот как меня зовут? Пять букв, первое М. Не знаю. Хоть кол на голове тиши. А почему? Голова пустая. А вот теперь смотри, надеваю шапочку. Ага. Михей. То есть как? Ну так. Макар. Правильно. Ого. А хочешь, скажу, куда и зачем идешь? Хочу. Пошли. А идешь ты в Кощеево царство. А Кощей для людей первый злодей. Ничего дьявол не боится, потому что бессмертный. Это как это? А вот так. Смерть его далеко, и добыть ее нелегко. Дело это опасное. И, скорее всего, напрасное. Пропадешь не за грош. Ничего не поделаешь, дедушка. Идти-то все равно надо. Идти-то надо. Но сперва я тебя к одной старушке сведу. К егишней, подружке моей давнишней. Хвали, деда. Да ты не бойся. Золотая старуха егишна. Она мне родней доводится. И про то егишна наслышана, где Кощеево царство находится. О, вот тут она и проживает. Баба-яга? Она. Леший, ты что шумишь? Чего вы сбловишься? Прости, егишна, ежели разбудил. Но тут понимаешь ли дело такое? Вот Макарушка. Ох ты, старый хрыч. 5 лет не приходил, не вспоминал. А теперь дело у него. А ну, гостечки незваные, марш отсюда, и чтоб духу вашего здесь не было.
Подожди, Егишна. Гостей сперва угостить надо. Угостить? Сейчас угощу. Ай, да Макарка! Ой! Эх, буйственная ты старуха, да! Больно скороспело серчаешь, Егишна! Ты подумай, человек от собственного счастья отрешился, на страшное дело решился, а ты в мешок, совести у тебя нет! А, ты меня не учи, бабе совести не полагается! Нынче баба-яга сама себя подчиняется. Куда ты его дела? Знай, куда. Чего стоишь? Пошли. Ну, чего навалился, как медведь? Давай сюда. Ну, слушай, ну, выпусти его, а? Иди сюда, старик. Что орешь? Вот твой Макар. Вижу. На, получай. Макарушка, это ты? Я, дед, я. Ну, а дальше что? Подожди. На, получай. Зачем она мне? Эта птичка добрая, непростая, путеводная. Не обманет она, не обманет. Она правильный путь наставит. Туда, где во поле чистым, под столетним дубом, ветвистым, Кощей. Хитроподлый, значит, до поры свою смертушку прячет. Понял? Понял. Великое тебе спасибо, бабушка. Давай. А вот это дудка, самогудка, сама играет, сама плясать заставляет. При случае она тебе очень пригодится. Спасибо, бабушка. Носи, сынок. Полезная шапка. Удачи тебе. Спасибо, дед. Прощайте. Ты того! Побереги себя все-таки! Постой! Погоди, сынок! Вот, возьми яичко хорошее, уж больно хорошее. Правда, не волшебное. А для чего оно мне? Не знаю, но вот чувствую, обязательно тебе понадобится. Ну, спасибо. Ну что, пришли? Ей-богу, пришли. Чудеса. Самоходный камень. Не чудеса, а богатырская сила. Грамоту знаешь? Читай, что написано. На лужок ногой, голова долой. Глупость написана. На лужок ногой, голова долой. Это почему голова долой? Имею приказание. Каждого, кто нарушит, безжалостно убивать. И ты сможешь безжалостно убить ни в чем не повинного человека? Безжалостно не смогу. То есть убить смогу, а вот безжалостно не смогу. Обязательно пожалею. Добрый я человек. А могу я знать, кто ты такой будешь, а?
Я сильно могучий богатырь. По прозванию Балдак. А давай поспорим, сильно могучий богатырь, Балдак, да? Да. Что я до самого дуба дойду, а написанного здесь не нарушу. А если проспоришь, тогда что? Ну, тогда твоя голова, моя с плеч голова. А ты проспоришь, исполнишь то, что я скажу. Спорим? Спорим. И раз! На лужок ногой, голова долой. Твоя булава, моя голова. На лужок ногой, голова долой. Опа! А мы таким макаром. Ну чего, дальше идти или хватит? Ладно, хватит. Ну скажи ты мне, очень сильный богатырь-балдак, чего ты здесь хоронишь? А известно чего. Кощей бессмертного смерть. Ладно врать-то. Всем известно, что смерть Кощея на дне океана. Не на дне океана, а вот здесь, под этим дубом. Брешь. Я умру? Ладно, смотри. Вот она, стопудовая плитка. Тебе не под силу, плитка. А там что? А в яме железный рундук. А в рундуке что? Сундук. А в сундуке? Кузовок. А в кузовке? Коробок. И вот, наконец, хрустальный ларец. А в ларце? Золотое кольцо. А в кольце? Вот это яйцо. А в яйце чего? Кощеева смерть, вот чего. Ну что, чья правда? Твоя правда, Балдак, богатырь. Теперь буду знать, где Кощеева смерть прячется. Спасибо тебе. В далекой сторонушке ждет меня печалица. Слезы льет, тоскует все, девица, красавица. Ты не жди, родимая, ты не плачь, душа моя. Коль не судьба нам свидится, то навек прощаемся. Замерз, Макарушка? Нисколечко. А ты на меня не обиделась? Что я не к тебе шел, а совсем в другую сторону. Я бы обиделась, если бы ты слова своего не сдержал. Иди, Макарушка, найди сына слепой королевы и приведи его. Ты же обещал. Кощеева
царство. Куда? К царю Кощею по крайней надобности. Стой, бродяга! Руки вверх! Это что? Где? А, это дудка. Зачем? Ну, играю иногда в свое удовольствие. Врешь, небось? Никак нет, чем мне врать-то. Тогда подуди для проверки. Скажи, пожалуйста. Ну и ну. Вот он! Попался! Окружай! Окружай его! Глянь, дудка, дудка! Ага. Надо добрать дудку, пока не заиграл. Дай дудку! Господа царские советники, разве я затем вас пригласил, чтобы вы молчали? Мы, ваше бессмертие, не молчали. Это вы, ваше бессмертие, молчать изволили. А вы что делали? А мы, ваше бессмертие, слушали. А чего же вы слушали, а? А мы слушали, как вы молчали. Да. А можешь ты мне посоветовать, как нам победить этого проклятого иноземца с его непобедимой дудкой? Посоветовать я могу. Только не знаю, чего именно советовать. Ай! Советник ты или не советник, а? Я ваше бессмертие... Вот, правильно. Не советник ты, а мэр. А ну, встань, как положено. Да не так. Встань на четвереньки. Вот, господа царские мудрецы, ему наказание, а вам назидание. Думайте, думайте. Советуйте, советуйте. Советую ваше бессмертие. А? Силу побеждают чем? Силою. Хитрость побеждает хитростью. А чем можно победить звуки?
Какие звуки? Дудочные звуки, ваше бессмертие. Звуки тоже можно победить, только звуками. Прекрасно! Вот идите и побеждайте! Слушаюсь, ваше бессмертие. А то знаете что? Проходи, проходи, добрый человек. Ты что же эта злодейская душа удумал, чтобы все мое царство, государство под твою дудку плясало? Люди, лошади и лично я? Ну, пляска твоя мне ни к чему. А то, что мне от тебя требуется... Я и так возьму без дудки. Ну, хочешь, я ее выбросить могу. А желаю. А ты не обманешь? А может, это совсем другая дудка? А? Ну, смотри. Докладываю свою надобность. Да только шапку скинь. Не с кем-нибудь разговариваешь, а с царем. Чего живо? Ну уж нет. Без шапки никак нельзя. Ну и пускай. Все равно ее с тебя снимут. Вместе с головой. Головой. Понял? Понял, ваше бессмертие. Казнить меня хочешь? Но с этим придется погодить. Это почему такое? Сейчас узнаешь. Велико принести сюда краски разных цветов, кисти получше, да поскорее. Хорошо. Принесите ему краски разных цветов, да кисти получше, да поскорее. А ты кто? Маляр, а? Так точно, маляр. И зовут меня Макаром. И хочу я вот на этой голой стене картину красивую изобразить. Это что такое получается? Я есть кто? А ну-ка, объясните ему, кто я есть. Царь Кощей, великий государь, бессмертный владыка. Слышал? А ты кто? Болотный пузырь!
бродячий маляр. Несуществующее существо! И дочки при тебе нет! Так почему же я тебя не казню? Почему? Почему мешкаю? Почему? А потому что я желаю знать, пока ты живой, откуда в тебе такое храброе нахальство? Может, птичек прикажешь изобразить, а? Не надо птичек. Может, еще одну птичку нарисовать, а? А дуб узнаешь, ваше бессмертие? Может, ларчик хрустальный прикажешь изобразить, а? Нет, не надо. Остановись. Вон. Вон отсюда. Все вон. Вон отсюда. Что? Убирайтесь. Вон. Вон отсюда. Вон. Оно, значит, при тебе. Это ты про что? Про яичко, что ли, да? Вот оно. Только ты смерть мою обратно заверни. Заверни, заверни, я тебя прошу. Не изволь беспокоиться. Заверни, заверни. А что это ты? Дрожишь-то весь. Да. Трясешься прям весь. Еле на ногах ты держишься. Еле держу. Удивительное дело. Да чего же вы бессмертные? Смерти боитесь. Ну что, отошел немного? Отошел немного. Только ты это, смерть мою не очень-то жми. Я для тебя все, что хочешь, сделаю. Ладно, слушай, ты бессмертный. Да, я слушаю. Лет 15 назад так. Ты украл у известной тебе королевы мальчика. А. Я не украл. Я похитил. Видишь ли, тогда я был женат на одной бесчетной русалке. Вот, вот она. Ну? И она мне жизни не давала. Достань мне ребенка. Ребенка мне достань. И все тут. Ну вот я и похитил. Ну а дальше-то что? Что дальше? А, ну а мальчик ей не понравился. Ну мне все это надоело, я и обернул его. Как обернул? Ну оборотил, значит. Ну превратил мальчика в черепаху. И ее заодно. Слушай, со зла. Слушай, ты. Что? Бессмертный. Злодей ты бессовестный. А можешь ты из черепахи опять мальчика сделать? Могу. А? Могу. Я все, что хочешь, для тебя сделаю. Спрячь, спрячь смерть мою. Пойдем вместе. Пойдем. Пошли. Сейчас ты его увидишь. Пойдем вместе, пойдем. Так. Ну, Макар Маляр, ну-ка помоги мне. Вот так, сюда. Так, вот. Так. А где ты тут? Добро! Добро! А, вот ты мой красавец! Ну, здравствуй! Так, вот сейчас. А сейчас будет страшно. Добро! Добро! Получай своего принца. Что это такое? Ты что, шутки со мной шутить вздумал? Нет, мне нельзя с тобой шутить. А, вот, это же не он, это настоящая черепаха. А та другая,
там осталась. Так вот, это она и есть он. Сейчас, сейчас. Сейчас. Вот. Сейчас, сейчас. Вот он, ах ты мой, есть. Ну, Макар, получай своего принца в целости и сохранности, а мне отдай яйцо. Ну уж, Дудки, оно у меня останется в целости и сохранности, чтобы ты, душа злодейская, перестал безобразничать, понял? Понял. А сейчас убирайся отсюда, чтобы духу твоего здесь не было. Исчезаю. Исчезаю. Кто это? Ты кто? Я Макар. Макар? А я? Кто? Ну что, ничего не помнишь? Все позабыл? Ты принц. Ты принц. 15 лет назад тебя Кощей украл у твоей матушки, королевы. Не помнишь? Он тебя украл, он тебя превратил в большую черепаху. Ну не помнишь, что ли? А теперь он тебя расколдовал. Ну? Глазами не помню. А вот ушами? Ну? Кажется, вспоминаю. А чего? Будто слышу песенку. Ну, спой. Сейчас. Надо спать, а ты шалишь. Баюшки. Слушай песенку мою. Ну? Есть. Ваше высочество. Да свети светлячок. Это ж песня твоей матушки. Ну вспомни. Под названием «Светлячок». Ваше Величество, вот ваш сын. Матушка. Матушка. Я больше никогда никуда не уйду от тебя. Матушка, я теперь навсегда с тобой. Только не плачь. Сыночек мой. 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 Сыночек. У тебя были такие красивые темные волосы, а теперь ты совсем белый. Ты посидел от горя. Наука это допускает, Ваше Величество. Принц действительно седой, но вы-то откуда это знаете, Ваше Величество? Вижу. Я вижу.
Я снова вижу чудо из чудес. Я вижу, я снова вижу. Это не чудо, Ваше Величество. Это натуральный, научно объяснимый феномен реконвалесценции. Реконвалесценция. Ты так мудрено выражаешься. Скажи попроще. Пожалуйста, Ваше Величество, сегодня слезы радости, выражаясь научно, счастливые слезы, промыли вам глаза и вернули зрение. Эльвира, да? Скажи, что принца, сына моего, одели по-королевски. Погодите. В таком деле не следует торопиться. Я королевский казначей и должен оберегать вашу казну от ненужных трат. Сначала надо узнать, действительно ли этот молодой человек ваш сын. Проверить надо. Не надо проверять. Я и без проверки знаю, что это мой сын. Материнское сердце... Материнское сердце, оно может и обмануться. Еще раз говорю, Ваше Величество, вспомните мошенника маляра. Сделаем проверку по правилам науки. Молодой человек, как звали вашего дедушку по материнской линии, а? Пантофлей 210-й! Правильно. Ну, тогда второй вопрос. А на каком боку должен спать настоящий принц? Настоящий принц должен спать на левом боку, чтобы отличаться от обычных детей, которым полагается спать на правом. Да, да, правильно. И тогда третье, последнее, самое трудное испытание. Попробуй-ка правой рукой повертеть в правую сторону, а правой ногой в левую сторону. Рукой вправо, а ногой влево одновременно. Ну-ка. Вот так! Ну, прекрасно! Ну, ты молодец, не подумай. Спасибо. Как я сказал, в самом деле. А где же Макар? А где Макар? Найти! Найти его немедленно! Ждет меня, тоскует все. Ты что ж придумала? Я тебя никуда не отпущу, слышишь? Были мы с тобой вместе в горе, будем мы с тобой вместе и в радости. Ты ж ведь не кто-нибудь. Ты же мне названный брат. Садись. Опа. Поехали. Возвращаемся! Вот, привел! Макарушка, ну куда же ты ушел? Зачем? Ну чем тебе у нас плохо? Я думала, мы будем так счастливо жить втроем. Счастливо жить я уже не могу. Я влюбился я в незамужнюю королеву. По гроб жизни влюбился. А за меня ее не отдадут. Почему? Как это не отдадут? Почему? Да пусть только попробуют не отдать.
Вот ты принца простых вещей не понимаешь. Королевы же они за принцев замуж выходят. За принцев, а я кто? Я простой маляр. Ну, все-таки у нас каждый маляр, труд... Ты был маляр, а теперь принц. Ты моему сыну названный брат. Да, вот. Значит, мне ты названный сын, а королевский сын и есть принц. Ты спроси, кого хочешь. Да, об этом написано во всех ученых книгах. Так что, значит, можно свататься? Ну, конечно! Неужели можно? Конечно же, можно! Едут принцы, везут гостинцы. Драгоценности здесь. Дальнозорная труба для смотрения на звезды. Завтрак. Ничего не испортилось, ничего. Серебряные и золотые тарелки. Валерьян я взял. Столько волнений. Слушай, а кисть-то зачем? Да ведерко еще вот то. Только лишняя тяжесть. Сгодится. Вот так. На простого принца королева, может, и глядеть-то не захочет. Принцы в здешних краях, как собак нерезаны. А вот хорошего маляра поди-ка поищи. А я и принц, и маляр. Хочешь принц, хочешь маляр, понял? Ну смотри. Едут принцы, везут гостинцы. Ваше Величество, вот померьте, пожалуйста, эти туфли. Нет! Нет! Ваше Величество, какие драгоценности будете одевать? Нет! Вот, Ваше Величество! Нет! Женщина! Нет! Ваше Величество! Нет! Тогда вот, Ваше Величество! Ваше незамужнее Величество, к вам свататься приехали. Чего-чего? Свататься приехали. Ко мне? Ага. Свататься? А кто? Принцы. Целых двое. Двое? Что-то я не понимаю. То стулит ко мне, никто не сватался. А тут сразу двое? Двое? Ну, 100 не 100, а лет 20, правда, никто не сватался. А тебя не спрашивают! Подвенечное платье мне! Живо! Ее Величество Королева Дризофила Вторая! Добро пожаловать, дорогой жених. Это не я, честное слово. Это вот он, жених. Милости просим. Милости просим. Даже не проси, я вас, я тебе не знаю, мне королева нужна. Я и есть королева. Да, она же не замужняя королева. Да. Да не врите вы. Да. Я вашу королеву очень хорошо знаю. Она совсем не такая. А какая же она? Какая? Она... Она красивая, милая, добрая. Да вот она. Вот она какая. А на эту ни капельки не похожа. Маляр. Он. Как же я сразу-то не признала. Да вот же она. Вот, смотри.
Ваше Величество, ну что же вы прячете? Что же вы это рыжее безобразие позволили, Ваше Величество? Я ведь не шутки приехал шутить, я свататься приехал. Увидел, как вы тогда корону примеряете, так с тех пор только в вас мысли и чувства. Вон! Вон! Пошли все вон из моего дворца! Стража! Пошли! Какие ваши действия будут говорить? А эту самозванную сказку, кто бы это подстрелил? За что, Ваше Величество? Ваше Величество, за что? Гнать! Гнать их всех, стража! Взять ее! Вы здесь, Ваше Величество! Ни за что никогда! Я не виновата, помилуйте! Держись! Прочь! Не дам! А ну отпусти девушку, а то как мазану! У меня краска знаешь какая, век не отмоешься! Ну, мазануть! Не надо. Отпустите девушку. Кто-то. Как звать тебя, моя ненаглядная? Катюша. Катюша. Пойдешь за меня замуж? Все вещи и подарки можешь себе оставить. А Катюшу, мою красавицу, я с собой везу. А то еще передумаешь, знаю я таких. А гостинцы хорошие? Хорошие, очень хорошие. Тогда я согласна. Пошли. Передумала! Передумала! В тюрьму ее! Стража! Хватать! Наших бьют! Вперед! Вперед! Куда, Ваше Величество? Где ее обманщики? Это не ваше королевство! Пускай на Дрозофиле женятся. Ну, хоть не тот, так другой. Матушка! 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 А ты чего грустная? Да, ты теперь принц, а я кто? Не вышла из меня, в самом деле, шная принцесса. Ну, а за маляра ты пойти согласишься? Ага. Тогда и мне принцем быть ни к чему, правильно? А королева не обидится? Нет, она добрая, она поймет. Матушка! Наконец-то вы все вместе! Как хорошо! Матушка, познакомься, это невеста Макара. Только она не королева. Это ничего, что она не королева. Но зато какая хорошенькая. Оставайтесь с нами, оставайтесь. Ваше Величество, не обижайтесь на нас, только мы во дворце не останемся. Это почему? Нечего нам здесь делать, правда, Кать? Правда. Матушка, да что же он такое говорит? Принцам же во дворцах жить полагается.
Какой из меня принц? Да и Катя не королева. Я по придворному не то что ходить, я и разговаривать-то не умею. А я-то думал, мы всегда вместе. По гроб жизни будем. Я ж тебя так полюбил. Я тебя полюбил, только у тебя своя дорога, у меня своя дорога. Не сердись, брат. Да как? Как я могу на тебя сердиться? Только вы нас не забывайте. Вы приезжайте к нам. Мы будем очень скучать. Счастливо. До свидания. До свидания. Счастливо. До свидания. Счастливо. До свидания. Не забывайте нас. До свидания. Будем ждать. Не забывайте. Я вам как доктор скажу, самое главное лекарство в жизни – чистая совесть.